Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня мы заканчиваем черновой шпатлевки по всей квартире, то есть по комнатам. Вот это у нас детская комната. Сейчас покажу, как у нас получился. Вот мастер шпатлюет. И пойдем уже по комнатам. Вот это у нас гардеробная. Вот это у нас прихожая. Вот отсюда мы выходим в большую прихожую. Вот шпатлевали уже полностью. Пойдем в кухню посмотрим. Вот полностью закончили черновые шпатлевки. А с понедельника либо со вторника начинаем шпатлевать уже чистовой шпатлевки. Шетрок. Пойдем посмотрим. В зале просто немножко просвечивается комнаты. Ну ничего, все видно. Вот. А в конце ремонта мы сделаем полное видео и посмотрим, как у нас получился. Я думаю, что всем понравится наш ремонт. Зайдите на сайт robstroy.ru. Вся подробная информация выложена у нас на сайте. Пока идет черновые работы. Все, до связи, дорогие друзья. Вот.